Всем доброго времени суток. Сегодня хочу вам показать еще один тип костра. Называется он заборчик. Многие люди заблуждаются, называя костер типа заборчик надьей. Надья — это совсем другой тип костра, и о нем мы будем говорить чуть позже. И я, конечно, покажу, как его собирать, ту классическую надью. Пока же давайте вернемся к костру типа заборчик и поговорим о нем более подробно. Для того, чтобы его собрать, нам понадобится в первую очередь срубить 4 жерди. Жерди в данном случае у меня из орешника. Срубить их нужно именно из живой древесины, поскольку они должны держать весь костер и не загораться как можно дольше. Ну, естественно, когда-нибудь они все равно загорятся и придется одну из них поменять, поэтому лучше заготовить их несколько запасных еще. Затем нам понадобятся бревна. Вот такие вот. В данном случае у меня береза тут, как можно видеть. Но, конечно, лучше найти все-таки сосну, поскольку сосновые дрова самые лучшие дрова. Они и горят равномерно, и углей от них не остается, и не стреляют, в отличие от елки, ну и осины, если она не сухая, конечно, совсем. Ладно, значит, потом мы укладываем их в ряд, получаем такой вот заборчик. То есть их может быть, вот как здесь у меня 6 лежит, может быть там и 10, и 15, сколько угодно. То есть делаете жерди более длинными и кладете сколько вам необходимо дров. Я видел, как люди показывают, что данный костер необходимо разжигать между двумя бревнами, которые находятся вот внизу. Кладут туда мох, да, там щепки какие-то, еще что-то. На самом деле это не работает, поскольку зазор очень маленький между бревнами, и костер разожжете сначала, но когда прогорит все то, что находится между двумя бревнами, костер потухнет и гореть больше не будет. Этот тип костра разжигается совсем другим способом. Складывается вот такой вот маленький костер рядышком, который похож, на гнездо вороны, я не знаю, на что-то такое. И он поджигается. Уже от него разгорается низ костра типа заборчик. Ну что ж, давайте разожжем костер, посмотрим, как это выглядит. Я тут на топоре подожгу. Вот я разжег предварительный вот этот вот маленький костерчик. В него можно еще подложить будет веточек.
Вот так поджигается тип костра под названием заборчик. То есть разжигается маленький костер, от которого уже будет загораться сам основной костер. Вот уже костер занялся всерьез, и нижние бревна загорелись. Сейчас я вам это покажу. Вот второе бревно, оно уже горит. Там вырываются языки пламени. Костер занялся. Ну и в теории вот эти бревна должны, прогорая снизу, давать возможность спускаться бревнам сверху. И костер сам себя поддерживает. Но на практике далеко не всегда это получается именно так, как в теории. Поэтому все-таки нет-нет, да за таким костром надо следить, поскольку, еще раз повторюсь, вот эти жерди, которые не должны прогорать, иногда бывает и прогорают. Надеюсь, вам было интересно. Увидимся на канале. Всем удачи!